О, да, велось. И тут у нас зомбак. Ну привет. А, а, фух. Ну, у него тут ничего интересного, кроме морковки, нету. Тут у него все раздолбано, дверь выломана. Может, он из-за морковки заразился. Ну, давай съедим с тобой морковку. Морковка полезна для глаз. Так, что, мы тут были. Тут мы тоже были. Оно и видно. Опа, сюда. А сюда мы не можем, да? Сюда мы не можем. Помнишь, мы с тобой ключик у клоуна находили, по-моему? Нужно найти опять это место. Нет, это не тут, это, по-моему, этажом ниже. Нужно найти ключик и отжать у этого клоуна. А, ну тут ключик забрат. Как тогда нам? А может нам не сюда вообще? Поехали-ка, знаешь куда? На первый этаж. Ну вот я и на первом этаже. Может быть, мы вот сюда сможем пройти? Нет, сюда мы не сможем пройти. Ну-ка, поехали еще раз наверх. О, какой же долгий лифт. О, вот все, мы наверху опять. Что-то мы упускаем. Что-то мы упускаем. Что-то мы упускаем. Так, интересно, интересно. Что ж мы упускаем? Ух ты. Это все схавать можно? А, я, кажется, знаю, куда нам нужно. Помнишь пацана, мужика, который закрылся, и которому нужна была тишина, чтобы, который еще за решеткой стоял. Помнишь такого? Вот мы вот сейчас к нему попробуем пройти. А, мы еще не все звуки тут истребили. Пойдем. А, сюда никак не попасть. Звонить нельзя, ладно. Тут сверлят. Пойдем сюда, постучимся. Привет, рабочий. Вот и нет рабочих. Еще не будет рабочих. И еще не... О, может это сломать, и мы попадем в другую комнату? Да, реально. Опа. О боже. Ладно, сейчас сюда вернемся. Сюда ломаем. Точнее, не все, а всех. Ну и все тоже. Так. О боже. Надо это все исправить дело. Вот так вот. Вот так вот. Да. Ты говоришь, ломайся ты. Вот. Вот так вот. Вот так вот. А, теперь ясно, что я не мог зайти. Они тут дверь, так сказать, запилили. Ух, смотри, как пацан лагает. Да он брейк-данс танцует вообще. Вообще четкий. Ух ты. Вот я, короче, пришел к этому мужику. Вот так вот сейчас позвоним. Сейчас он откроет. О, спасибо, братан. Все, погнали отсюда. Где наш ключ? О! Ух ты, что это тут? Опа. Да ну нафиг. Погнали дальше. Пацаны, вы кто вообще такие? О, это ключик от этого, от чердака. Там на чердаке, скорее всего, будет лом. Ладно, пойдем на
на чердак. Ну вот мы на самом верху. Во, сюда нам надо. Полезли. Оп-оп. Ух ты, инопланетяне. Иноплоны. Боже, что это такое? Оп. Оп. Так, не понял. О, вот и лом, который нам так нужен был. Вот так вот. О, тут еще что-то есть. Пойдем сюда. Телефон. Ух ты. Кто это? Ай. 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 Одного ушатал. Какая-то киберполиция, походу. Ладно, я попёхал отсюда. Пойдем отсюда, от греха подальше. Вот, сейчас мы пойдем туда, обратно в подвал. Так. Вот я уже на входе в подвал. Бежим скорей. Ничего не понятно. Так, лом. Что же тут? О боже, это что такое? И что типа? Ну... Ух ты. Как бомбануло-то знатно. Ну вот, мы прошли всю игру. Поздравляю тебя и себя с прохождением игры. Всем пока.